Сейчас э, непосредственно организационные моменты и э, такие организационную штабную работу ведет Игорь Романенко. Мы давно знакомы с этим человеком, мы прошли с ним много акций э, во время движения вперед, как э, гражданского активиста вместе с Еленой Варнаковой. Э, мы познакомились все вместе на налоговом Майдане. Э, партию как э, возглавляла Ваша бывшая председатель областного совета пока так она и возглавляет партию. И поэтому у нас идет такое, я бы сказала, сейчас э, праймериз э, относительно тех людей, у кого есть амбиции, есть желания, будут возможности. И э, когда будет окончательная кандидатура, мы обязательно ее представим. По мажоритарным округам мы ведем ряд переговоров. Э, с Представителями как общественных организаций, так и среднего бизнеса. Потому что те кандидаты в лице там, господина Чечетова, который хочет стать рукой Черниговщины в парламенте, безусловно, мы будем выставлять альтернативу и будем бороться за эти округа, чтобы все-таки руки партии регионов стали ногами, убеж убегающими из парламента, а не головами, думающими за нашу страну. Знаете, мы откуда ждали ждали? ждали, ждали кандидатов. Они бедненькие так зашли в свои куларные переговоры, в делеша кругов и списков. Я думаю, уже и выборы пройдут. Они все будут еще думать какого кандидата лучше выставить? Мы абсолютно открыты к взаимопониманию, к советам, к рекомендациям. Мы первые, кто, когда шли в выборы в городе Обухов, в Киевской области, предложили оппозиционным силам сконцентрироваться на поддержке одного кандидата. После этого нас поддержал Виталий Кличко. Все остальные великие оппозиционеры нашей страны каждый побежал со своим кандидатом, обеспечил победу партии регионов и после этого начал дальше рассказывать, что вот вот скоро грянет гром и обязательно будут кандидаты оппозиции. Знаете, у меня такая вот есть позиция. Я против того, чтобы в экономике была монополия, потому что я считаю, что нашу экономику за 20 лет именно уничтожила монопольное ручное регулирование, когда там 10-15 олигархических кланов, финансово-промышленных групп выстроили абсолютно неконкурентное поле, а так сказать, они строили социально-рыночную экономику, получилась такая морская свинка. Ни к морю, ни к свиньям отношения не имеет, а имеет отношение к нескольким семьям, которые монопольно сегодня контролируют экономическую ситуацию в стране. Сейчас я не первый день украинской политики, я вижу, как также хотят монопольно сделать ситуацию в политике. Вот у нас есть настоящая власть, есть у нас прошлая власть, и все остальные это... Как сказал господин Яценюк, все, кто не с нами, те с Януковичем. Ну, например, ну как-то вот <laughs> я считаю, что во всем мире, во всех демократических странах есть политическая конкуренция, и только люди могут определять, кого они поддерживают, кто является лидером, и кому они сегодня верят, и в чем они видят перспективу. Когда политики делают такого рода заявления, что оппозиция – это только код, да, ну, это какая-то монополизация оппозиции, да, что власть – это только там, партия регионов, и решение это только рукочетовое. Это тоже такая полная монополия. Поэтому мы считаем, что наша задача сегодня. Это не когда в стране меняется местами бывшая власть и нынешняя власть, когда 20 лет люди отдают кредит доверия, туда приходят одни и те же политики и между собой потом делят страну, а показать, что есть альтернатива, что есть новые лица, что есть новое качество политики. Мы пошли, наверное, тут самым непростым путем, потому что легче всего было сесть и такой по политической конъюнктуре отсидеться в парламенте, там тихо протирать штаны, натирать кнопки и проползти в очередные списки политические, либо пойти там тихонечко где-то выиграть, округать, тишком нишком, чтобы тебя никто и не заметил. Мы со своей командой взяли на себя ответственность, приняли такое решение, и считаю, что сделаем все с своей стороны, чтобы привлечь новых лидеров, чтобы показать и продемонстрировать новое качество политики. Мы не испытываем иллюзий, мы понимаем, что это будет очень сложно сделать, потому что политическая сила находится в оппозиции к режиму Януковича, здесь наша это жесткая позиция. Мы будем полностью бороться, делать все, чтобы в стране э, прекратились политические и экономические репрессии. Мы э, будем бороться и также сделаем все от нас зависящее, чтобы э, Юлия Тимошенко, Юрий Луценко были на свободе. И сейчас наше заявление зарегистрировано в Нобелевском комитете. Я на прошлой неделе вернулась вместе, мы были э, с Павлычко в Брюсселе, где заручились поддержка европейских политиков, они будут поддерживать э, выдвижение Юлии Тимошенко. Тимошенко присуждение Нобелевской премии. Мы также сделали, уже собрали более 50 тысяч подписей в паре. И Евгений Суслов на следующей сессии Ассамблеи будет поднимать вопрос о присуждении звания политических заключенных Юлии Тимошенко Юрия Луценко. Это нам значительно упростит процесс рассмотрения в европейских судах. Мы также делаем все, чтобы максимально мобилизовать людей, и когда будет принято решение Европейского суда, мы уверены в том, что оно будет направлено на то, чтобы освободить Юлию Тимошенко, чтобы принудить власть это решение в нашей стране выполнить. Поэтому это наша гражданская позиция, и мы не собираемся подстраиваться по тех, кому хотелось бы сегодня монопольно иметь право в стране представлять оппозицию, и будем бороться с теми, кто сегодня монопольно представляет власть в нашей стране.